Вот, ну что, отрывки такие, да, вот, ну, додумайте, дорогие друзья. Итак, продолжаем наше мероприятие, очень быстро идет первая десятка, потому что сегодня у нас практически все музыканты во второй, все два музыканта во второй десятке, а в первой только один. И на эту сцену выходит участник под номером 7, Фессалоника, встречайте! Добрый вечер, друзья! Сегодня было очень много юмора, мата, секса. Я, пожалуй, позволю себе немножко разбавить это обычной слащавой попсой. Спасибо. Ты запомни, уходи только для себя. Собирай чемодан в пустоту и беги вдоль неба. Если хватит смелости, уходи шутя. Не жалей ни лет, ни крыши над головой, ни кусочка хлеба. Если чувствуешь сердцем, что не твое, оторви и брось, заживай раны плотно вощеной ниткой. Разгоняй метлой кружащее вранье, станет мукой чужая молва, а сомнение лишь пыткой. Подрастай под свежей, молодой луной, не руби с плеча, в долгий путь запрягай всех коней. Через тернии к звездам, по мостовой, без оглядок назад и пустых сожалений, взрослей. Ты спросишь, почему он не один из тех, кто создан для прихоти и утех, и отводишь взгляд, распознав свой смех, я тебе отвечу. Удивишься, средь миллион причин, предпочтению худшего из мужчин, но не важен мне ни зарок, ни чин, он собою лечит. Искры сыпятся рядом, гудят магистрали, стынет инеем ток в проводах и трамваях, даже вольные птицы забиваются в стаю, словно рады встрече. Он смеется, спадают оковы и бронь, он живет и горит в его венах огонь, лишь сжимает рукой он мою ладонь, время бесконечно. Смотрит в душу, Господи, а не в лицо. Исцеляет взглядом от всех рубцов. Рядом с ним не нужно мне и дворцов. Скажешь ты, беспечно. И судьба шипит, будто черной кошкой. Но черпаем счастье, похожей ложкой. Что мне эти присказки да подножки, если с нами вечность? Я всегда сажусь в последний поезд. Волею судьбы, но чаще прихоти. Обернувшись разве что на выходе. Нервно теребя руками поезд. Время ждет, танцую на капканах, разбивая жадностью запреты, прочь гоню нежданные советы, скрещивая пальцы в ураганах. Дни не сосчитать, будто в запое, вдаль бегу по высохшему следу, против лиц, не верящих в победу. Я всегда сажусь в последний поезд. Спасибо. Ох, как быстро. Фессалоника это была. Давайте еще раз поаплодируем, дорогие друзья. У меня просьба ко всем выступающим, когда вы читаете, ребят, читайте в микрофон, а то вас не слышно, если вы немножечко так вот отдалились от микрофона.